Всем привет, ребята! Сегодня будет ролик по Standoff 2. Я мистер Помощь. Вышел обзор карты на зону 7. Поехали. Сразу видим скин. Вон первый чел идет. Скин видим. Новое оружие у последнего. Это у нас вроде бы этот Цезарь. Видите оружие новое. А вон Виктор. Виктор. И это вроде бы вот этот вот. Не помню, как его зовут. Очень похоже как-то на этот. На зону 9. А, Б там было. Мы сейчас на Б идем. Радиация, ребята. Зеленая. Это Б. Ну а тут мы видим какой-то дым. Ну а также Outcast. Также сегодня будем играть стендов. Так, сейчас можно будет открыть боксик. Анкамонка была мне не нужна. Так что сразу ее продаем. Где она? Я куплю только комонки пока что, чтобы... Я продам сразу 2 сейчас. Вдруг цена. Цена, ребята, цена. .07. Продадется? Продадется, да. И вторую также. .0. .0. А. Не. 0.07. Все, на изи продали. Сейчас можно гонку вооружений сыграть. Самая нелюбимая карта. Фу. Я хотел убежать.
И испугался. Блин. Я бы все равно победил. Какаха. А! Нафиг иди. Чебурек. I'm over, скомбэк. Где чел? Бом. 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 Не бом. Против дробовиков невозможно вблизи играть. Это что такое? Офигевшие. Ах ты ж, конечно! Ах ты ж крыса! Да вы красите. Чё в крысу играем? Да ёкарный бабай. Их так много. Тихо-тихо-тихо. Ч-ч-ч-ч. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Хватит, а.
Что за кози вообще? У меня последний уровень. Я победил на первом месте. Я на первом месте. Поздравьте меня. Мне даже ничего за удачу не дали. Что за везение такое? Везение нулевое просто. Ладно. Поехали. Сейчас союзники можно затащить легко. Да что? У него читы? Что это? У них софты, что ли? Хорош, брат. Одного затащил хотя бы. Что вообще сегодня ничего не выбирается? Он не знает этого подсада. Стоп, что? Изи катка. Бесит. Блин, я там эту секретку
Не успел остановить. Чё они бесят уже? Что ты творишь? С одним хп я забрал его. Изи. Я еще одну сигаретку просрал. Это было смешно. Это было смешно. Что он творит? Сколько урона? $92 пишет. Изи шаги. Так, ребятки, я тут. Изи катка, ребята. На норме идем. Ладно, ну тут мы заканчиваем. Всем пока-пока, ребята.